20 октября в Светлограде в здании Петровского методического центра прошел 6-й зональный фестиваль художественного и декоративно-прикладного творчества Всероссийского общества инвалидов «Солнечный ветер», в котором приняли участие представители 11 административных образований Ставропольского края. Сегодня я хочу вам пожелать действительно теплого, солнечного, настоящего дружеского общения. Пускай новые, может, таланты появятся, пускай вы будете общаться, и хорошее настроение не покинет вас ни сегодня, ни завтра, ни в течение ближайшего времени. Самые наилучшие пожелания всем участникам фестиваля. На следующий год у нас председатель краевой ставропольской организации Всероссийского общества инвалидов Федор Тимофеевич Сидоров поздравил участников, рассказал о положительной роли проведения фестиваля, представил планы на следующий год. Поблагодарил председателя Светлоградской местной организации Всероссийского общества инвалидов Виктора Николаевича Буркалина за участие в фестивале, организацию и проведение его финала в Светлограде. Спасибо, Виктор Николаевич. Мы очень рады, что именно последний этап этого замечательного мероприятия прошел в городе Светлограде. В свое время председатель Краевого общества Федор Тимофеевич Сидоров побывал у нас на первой «Радуге» в 2017 году, увидел все то хорошее, что дает этот фестиваль, и на основании этого создал проект, получивший название «Солнечный ветер». И с тех пор он ежегодно проводится в различных районах Ставропольского края. Мы очень рады, что заключительный этап прошел в Петровском районе. Фестиваль «Солнечный ветер» был приурочен к 30-летию создания Всероссийского общества инвалидов с целью развития талантов и возможностей людей с ограниченными возможностями. Творчество, безусловно, объединяет, помогает в реабилитации, помогает найти новых друзей и коллег. Некоторые, благодаря ему, впервые вышли на сцену. Некоторым фестиваль помог вновь раскрыть свой творческий потенциал, дал возможность попробовать что-то новое. Он с виду был простой и роста среднего. Все участники фестиваля сердечно благодарили его организаторов. Выразили готовность выступать с творческими номерами и на других мероприятиях и площадках. Виктор Николаевич вообще молодец. Они учредили свой фестиваль «Радуга», на который съезжаются люди. И он только что недавно прошел. И буквально опять мы проводим фестиваль «Солнечный ветер» в гостях у него. Наши участники рады всегда бывать на таких мероприятиях. И сегодня уже прозвучало, что они сожалеют, что на некоторое время прервется череда таких фестивалей, потому что следующий «Солнечный ветер» будет уже учрежден как спортивное мероприятие. Ну, мы что-нибудь придумаем. Артисту нужна сцена и зрители. Особенным людям нужно внимание, общение и наша помощь. Дай Бог вам силы и здоровья. Алексей Жуков, Светлоград.Информ. Трудно передать важность таких мероприятий. Люди обмениваются мнениями, эмоциями, заряжают друг друга, люди делятся хорошим. Поэтому, естественно, мы очень рады встречаться. Этот фестиваль за 6 лет буквально познакомил многих, многие переписываются, обмениваются положительным, поэтому трудно передать значение этого фестиваля. Реабилитация – это наивысшей формы.